Толпа замерла. Никто не осмеливался пошевелиться или даже вдохнуть. Перед ними стоял взрослый лев, огромный, напряженный, с золотыми глазами, прикованными к маленькой человеческой фигуре. Тишина стала давящей, когда мышцы хищника напряглись, готовые к прыжку. «Он движется», — едва слышно прошептала Эмили доктору Ричарду Митчеллу. «Отойди», — ответил он. Но Эмили не могла. Ее сердце колотилось так сильно, что казалось, его услышит даже лев. Когда-то Эмили было всего 8 лет. Хрупкая девочка с редкими светлыми волосами и ярко-голубыми глазами боролась с лейкемией. Несмотря на болезнь, она обладала удивительной способностью чувствовать животных. Мать часто говорила, что у нее старая душа. Доктор Митчелл, семейный врач и специалист по охране природы, предложил семье поездку в Африку, как шанс подарить Эмили радость. Там, во время сафари, ее отец Джеймс Харрисон заметил в траве умирающего львенка. Он был обезвожен и едва дышал. «Мы не можем его оставить», – прошептала Эмили со слезами. «Он такой же одинокий, как и я». Против были многие, особенно рейнджеры. Но с разрешениями и под контролем специалистов львенка спасли. Его назвали Кира. Некоторое время он жил с семьей на ранчо в Монтане, пока не окреп и не был возвращен в заповедник. Эмили кормила его, вела дневники роста, изучала биологию и даже помогала врачам. Забота о львенке помогала и ей самой бороться с болезнью. Прошли годы. Кира вырос и стал диким львом. При первых визитах он не узнавал Эмили, инстинкты брали вверх. Это было больно, но она понимала, так и должно быть. Когда Эмили было уже 16, она стала известна как фотограф дикой природы и активист. Но однажды доктор Митчелл получил тревожное сообщение. Кира стал агрессивным и изолированным, отказывался от еды. Эксперты предположили, что ранняя связь с человеком могла повлиять на его поведение. И тогда Эмили предложили вернуться. В день визита случилось непредвиденное. Она случайно стала свидетелем попытки браконьеров похитить Кира. Один из них уже готовил транквилизатор. «Вы совершаете ошибку», — крикнула Эмили, вставая между ними и вольером. «Отойди, девочка», — усмехнулся один из мужчин. «Это не твой лев». Но в этот момент из леса раздался мощный рев. Кира появился внезапно, огромный, быстрый, как тень. Он бросился не на Эмили, а на браконьеров. Машина сорвалась с места, но лев догнал ее, вцепившись в зеркало. Затем он встал между фургоном и девушкой, защищая ее. Когда прибыла охрана, все замерли. Лев стоял рядом с Эмили, напряженный, но не агрессивный. Она сделала шаг вперед. «Кира, это я». Он вдохнул ее запах. Его рычание сменилось тихим, глубоким звуком, похожим на вздох. Он узнал. Это мгновение спасло всех. Позже Эмили очнулась в больнице с легкими ожогами и отравлением дымом. Доктор Митчелл сказал, что ее состояние стабильное. А Кира вернули в заповедник, где для него создали новую программу реабилитации. Спустя год Эмили сидела на смотровой площадке и наблюдала, как Кира лежит под деревом рядом с другими львами. Он не подходил к ней, и это было правильно. «Ты никогда не был моим», – тихо сказала она. «Ты всегда был собой». На следующий день студенты спросили ее: «Правда, что вы вырастили этого льва?» Эмили улыбнулась. «Нет, мы просто помогли друг другу выжить. А потом научились отпускать». И она знала, иногда самая большая любовь – это позволить быть свободным.